Изменить подходы к изданию главных государственных газет и сделать их привлекательнее. Такова цель создания нового информационного учреждения, отметил заместитель руководителя аппарата Кабинета министров Кристиан Бжаня, открывая встречу с коллективами двух государственных газет и информационного агентства «Апснепресс». Мы долго думали над тем, как изменить сложившуюся и в финансовом отношении, и в хозяйственном отношении ситуацию в наших в редакциях государственных СМИ. Долго думали над тем и понимали, что необходимо изменить подходы к изданию главных государственных газет. Думали над тем, как сделать их привлекательнее, и всегда упирались в одну и ту же точку, в одну и ту же проблему. Она заключалась в том, что все вроде по своему статусу наши государственные СМИ одинаковые, но в то же время финансирование их как бы не коррелируется. По мнению Кристиана Бжаня, чтобы привлечь читателей, сегодня необходимо изменить работу газет, метод подачи и качество издаваемой продукции. Вы все прекрасно понимаете, особенно руководители средств массовой информации, как сложно заниматься в одно и то же время и решением исключительно творческих задач, ради которых, собственно говоря, и созданы СМИ, и заниматься еще и материально-техническим обеспечением редакций. Это действительно сложный процесс. Поэтому мы пришли к консолидированному решению на данном этапе объединить имущественный комплекс всех наших государственных редакций под управление республиканского государственного учреждения «Апснемедиа» с тем, чтобы делегировать ему все вопросы, связанные с финансовым и техническим обеспечением деятельности редакции газет и информационного агентства. В перспективе редакции двух газет «Апсны» Республика Абхазия, а также и информационного агентства «Апснепресс» будут работать в одном обновленном офисе в центре столицы. Председатель Государственного комитета по связи, массовым коммуникациям и цифровому развитию Беслан Халваш отметил, что до конца текущего года будет приобретен микроавтобус, чтобы доставлять газеты в районы республики. У нас на спецсчет есть определенные средства, благодаря чему я обещаю вам, что у вас будет один микроавтобус. Главная задача – утвердить структуру, бюджет на следующий год. Процедура юридической реорганизации, она позволяет исполнять те юридические обязательства, которые были у редакции. И потихонечку будет какой-то определенный этап. Если какие-то договорные отношения есть с какими-то учреждениями, органами госуправления, эти все договорные отношения, они останутся, они сохранятся. Представляя генерального директора «Апснемедиа», заместитель руководителя аппарата Кабинета министров подчеркнул, что Роберт Джопо не новый человек в журналистике и что он хорошо знаком с творческой работой. В свою очередь Роберт Джопо отметил, что совместными усилиями две газеты и информагентства будут работать в ногу со временем. Газетам, нашим государственным двум, в частности, очень трудно конкурировать в информационном поле с теми же электронными СМИ, поэтому есть видение, как это решать, поэтому будем двигаться в этом направлении. Опять-таки надеемся и на поддержку государства в реализации этих проблем. Кристиан Бжаня ответил на вопросы журналистов, касающиеся организации работы в новом медиахолдинге, о целях Апснемедиа, повышения заработной платы, штатной структуры. Шазина Ханагуа, Раму Камки, Абхазское телевидение.